Двигатель SQR481F был разработан совместно Chery и AVL. Это 1,6-литровый атмосферный рядный четырехцилиндровый двигатель с конструкцией DOHC на 16 клапанов, представитель классической серии Acteco. Данный двигатель широко применялся на моделях Chery A3, A5 и Tiggo, обеспечивая плавную работу с акцентом на надежность и экономичность. Он стабильно поставляется на российский рынок и является одним из наших самых продаваемых двигателей с высоким уровнем повторных заказов. Ищите надежный двигатель, выбирайте iFix.